в холодильнике. Вы знаете, я думаю, не застоится долго, потому что гости буквально так и плынут к вам, так как ожидаются большие новогодние праздники, календарь Рождество, крещение, поэтому пригодится вам и это бутылка шампанского. Тем более она волшебная, необыкновенная, замешанная на крепкой взаимной любви. Вот такое сусло потребовалось для изготовления этой бутылочки. Итак, стартовая цена всего лишь 150 рублей. Кому не жалко? 200, тетя говорит, 200 рублей раз. 200 рублей два. 300 рублей Сергей решил забрать эту шампанскую себе. 350 Николай глядишь на них, прямо радуешься, поэтому тебя ждет культурная программа. Это кантан с максимальным поднятием ног. Это танец со стулом, танец без стула, танец на стуле, танец под стулом. Это стык с полным раздеванием. Обычно, обычно свидетели так испуганно смотрят, а это получается. Видно, специально для этого и пришел на свадьбу. Да верно, он думает, он сначала не, не, не подумал даже о чем мы сейчас говорим. Ну ничего, Сережа. После третьей рюмки ты вот сейчас все взвесишь все обстоятельства, и я надеюсь, что выполнишь эти задания с удовольствием. Аплодисменты Сергею. Присаживайтесь. Ну и, конечно, королева, сидящая за этим столом, это свидетельница. Посмотрите внимательно. Встречайте аплодисментами. Свидетельница Наталья. Наташенька, а вот через несколько буквально минут наши молодожены начнут перемывать косточки нашим гостям. Вот твоя задача будет хранить тайные мысли наших молодоженов. Очень простое задание для тебя. Но в последнее время принято похищать женихов. Вы слышали об этом? Нет. Вот буквально недавно объявили по телевизору наш президент, объявил, что можно похищать женихов. И поэтому, Наташенька, выкуп жениха ложится на твоих руки и плечи. И я думаю, ты с этим справишься. Аплодисменты менты, Ну а мы наверняка с удовольствием поделим этот бокал за наших уважаемых свидетелей, потому что у них действительно сегодня вещи но я думаю ребята с этим справятся потому что они молодые энергичные трудолюбивые и я думаю для них это будет э, очередная игровая программа километра вот бойцы вот, вот, пришли совершенно пустые да уходят это ж китайской сумки мало будет уходят полностью нагружены вот такие щедрые наши молодожены Так, ну, что у нас есть подарок продолжаем. Итак, номер 20, да, идет? Номер 20. 20. Средство необходимое. 20. Да вы что, у нас сегодня сиклеты ухтом скупили? Богатые какие. Итак, номер 20. Уникальное средство массажер для зубов. Массажируйте. 21. 21. Это мыло, чтобы выглядели два подойдите, подарки получите. Это индикатор влюбленности. Знаете, когда говорят «пересолила», значит «влюбилась». Вот целая пачка вам, солите на здоровье. И номер 23. 20... Это Такая вот <соцентричная> необходимое средство для закоренелого холостяка, но ну, вам-то это не грозит, но тем не менее пригодится. И аплодисменты от всех гостей. От С4! 24. 24. Экологически чистые продукты. Диетическое питание для детей специально. Жвачка называется. Ваши аплодисменты. Кто еще не получил подарки, выйдите, пожалуйста, ко мне. Все-все-все. Приготовили. Так, ваш хозяин, ваш. Поедаем. Парш. Так, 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 Слово очень вам уже известно, Маш, тогда можете отправляться. Итак, приготовили мы сейчас на вас крепкой. А, ребята, впереди будет много всего. Жизнь Николая перейти. Будут, конечно, и радости, и трудные минуты. Но думаю, что вы в своем, а поэтому справите, вдвоем-то да преодолеть. Поэтому вам самое главное – совет за любовь. Берегите свою любовь. Берегите любовь. А мы пьем на разбогал за мужчин. За мужчин. Давайте выпьем за наших мужчин свадьбы и вообще за мужчин. За мужчин. И пусть у каждого будет свой мужчина, который скажет, давай поженимся. i don't know